Это самый эффективный народный способ от сильного кашля. Моем редьку черную, вырезаем всю внутреннюю часть до корня. После приема ничего не кушаем 1 час и не пьем. Можно насыпать небольшое количество сахара или мед. Мед надо развести с водой, налить в редьку и подождать 1 час. Принимать по 1 чайной ложке 6 раз в день. Будьте здоровы!